Всем привет, с вами команда Кардан Баланс и я ее ведущий Анатолий. В прошлом выпуске мы рассказали вам, чем премиальное топливо, так широко распиаренное маркетологами, отличается от обычного. И дело здесь не только в цене, ведь элитные брендовые марки содержат в себе ряд активных добавок, за которые производителям можно сказать только спасибо. Ссылка на этот ролик вот здесь. Итак, ваш бензобак залит под горловину. Можно отправляться в дальние путешествия. Но как только вы съезжаете с обычной дороги на проселочную, чтобы насладиться этими красивыми пейзажами, вас вдруг начинает раздражать какой-то стук. Многие люди не знают, как устроен автомобиль, и для них остается тайной, почему, когда они выкручивают руль, поворачивают колеса. В этом видео мы расскажем вам о таком конструкторском решении, как реечный механизм, который помогает водителю свернуть на проселочную дорогу, да и совершать ряд других маневров. А еще расскажем о том, откуда появляется этот раздражающий стук в рулевом механизме, и подскажем, как можно это исправить самостоятельно. Так что смотрите наш выпуск до конца, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. А мы начинаем. Сегодня реечный рулевой механизм – одна из самых популярных систем для управления движением автомобиля. Вот только долгое время она была на задворках автомобилестроения. Хотя при этом Готлиб Даймлер, создав свою первую самодвижущуюся карету вместе с Вильгельмом Майбахом в 1886 году, установил на нее именно реечный рулевой механизм. С практической точки зрения это является наиболее простым конструкторским решением, чтобы на скорости изменять направление движения машины. Но в 19 веке хорошая маневренность при плохом дорожном покрытии, увы, была не главным требованием к рулевому узлу. Кроме того, на тот момент еще не научились выполнять качественную термообработку для зубчатых передач. Поэтому шестерни изготавливали фактически из сырого, не прошедшего закалку металла. Ну а кочки ухаба передавали ударную нагрузку на реечный механизм через колеса, достаточно быстро разбивая его в хлам. И от него пришлось отказаться на долгие 50 лет. Вообще история автомобилестроения насчитывает 3 периода, в которых рулевое управление использовало различные конструкторские решения. На первые полвека лидерство за контролем поворотов на транспортных средствах захватил червячный механизм. Такое название он получил благодаря червячной шестерне, которая входила в состав рулевой колонки. Еще ее называют бесконечный винт. Появилась она на свет еще в Древней Греции, а к созданию этого винта приложил руку такой знаменитый изобретатель, как Архимед. Данная конструкция отлично выдерживает ударные нагрузки, плюс она имеет большое передаточное число за счет использования всего 2 деталей. Это также позволяет ей занимать минимум полезного места в автомобиле. Кроме того, червячный редуктор обладает низким уровнем шума и придает рулевому колесу плавность хода. Из главных минусов можно отметить сложность изготовления зубчатых деталей, чтобы обеспечить им качественное зацепление. Наряду с этим червячный механизм имеет невысокий КПД, а во время эксплуатации из-за трения этот узел страдает повышенным тепловыделением. Встретить такие конструкторские решения можно и в наши дни, правда в основном на грузовых машинах или на внедорожниках. Так, например, рулевой механизм с червячной передачей установлен на автомобиле с повышенной проходимостью Урал-4320. Пытаясь избавиться от трения и повысить КПД червячной передачи, разработчики внесли ряд рационализаторских предложений, и вскоре появился винтовой механизм рулевого управления. Принцип его работы – винт-гайка. Вот только вместо резьбы узел имеет спиральную дорожку, проточенную в форме канавки, которая заполнена металлическими шариками. Именно за счет момента качения шарики снижают фрикционное сопротивление. И в результате коэффициент полезного действия становится значительно выше. Но изготовление винтового узла даже в наши дни остается довольно сложным процессом, а значит и дорогим. Поэтому сегодня такое решение чаще применяется на автомобилях представительского класса, а также автобусах и крупнотоннажных грузовиках типа БелАЗа. После самоходных карет прошло еще несколько десятилетий, пока люди научились делать хорошие и ровные дороги. BMW стали первыми, кто вспомнил о реечном механизме, стараясь уйти от затратного производства сложных технических узлов. А в 1948 году компания Ford начинает производить автомобили с передним приводом. В это же время Эрл Макферсон патентует свою легендарную подвеску Макферсон. Именно на этом типе трансмиссии рейка сразу же занимает свое почетное место.
Правда, своего пика данная система рулевого управления достигла только в 70-х годах прошлого века. Тогда Артур Бишоп разработал недорогой, а главное практичный метод – ковка под давлением. Технология Бишопа исключала дорогую механическую обработку зубчатой рейки. Готовый продукт требовал лишь самой минимальной станочной доводки. При этом прочность данной автозапчасти превышала в разы аналоги, имеющиеся на тот момент. Этот революционный прорыв и сделал речный механизм незаменимым для большинства легковых автомобилей. Но назвать такой механизм в системе рулевого оборудования волшебной таблеткой от всех проблем тоже нельзя. При длительной эксплуатации рейка все равно получает механический износ. Кроме того, этот узел в силу своего места расположения нередко страдает от коррозии. Какие же могут быть причины поломки рулевого механизма и как их устранить? Сразу уточним, что-то можно сделать самостоятельно, а в каких-то случаях будет правильнее обратиться к специалистам авторемонтных предприятий. Неожиданно во время движения вы услышали посторонний стук, которого раньше не было. Особенно он начинает усиливаться, когда вы совершаете различные маневры на дороге. Для вас это первый звоночек проверить исправность рулевой рейки. Если же не обращать на него внимания, то с каждым разом эти микроудары будут все сильнее и сильнее. В итоге это приведет к появлению критического износа зубчатого зацепления. И все может закончиться банальной аварией. Поэтому первым делом проверьте рулевые тяги и наконечники. Это главные нарушители тишины в салоне вашей машины. Попробуйте взяться руками за тяги и покачать их с усилием. Если есть люфт, то вы его сразу почувствуете. Иногда можно даже визуально увидеть, как шатаются болты крепления тяг. Имейте в виду, что плохо протянутый крепеж в узлах механизма – это самая распространенная причина. Ну а пока вы проводите данный визуальный осмотр, то обратите внимание на защитные чехлы. Не исключено, что они порваны, и их герметизация нарушена. В этом случае вода и грязь, летящие из-под колес, могут вызвать коррозию на вторичном валу. И отсюда появляется стук. Особенно это бывает опасно в зимний период, когда дороги начинают посыпать реагентами. Есть еще несколько причин стука. Это люфт в подшипниках первичного вала, а также износ опорной втулки или сальников. На самом деле их гораздо больше, особенно если говорить о частных случаях или сравнивать аналоги с оригинальными запчастями, когда для хозяина автомобиля цена детали заведомо важнее, чем ее качество. Однако мы живем в эпоху рыночных отношений, поэтому здесь каждый делает свой выбор самостоятельно. А вот затягивать с ремонтом точно не стоит, так как неполадки в рулевом механизме могут навредить не только вам, но и другим участникам дорожного движения. Итак, о том, что периодически необходимо проводить визуальный осмотр и протягивать крепление наконечников рулевых тяг этого крайне важного узла, мы уже сказали. А что еще можно сделать самостоятельно, не отправляя свою ласточку в автосервис? Для начала важно определить, что именно издает звук – рейка или шаровые опоры. А может быть, это вообще ступичный подшипник? Итак, вы практически уверены, что виновником дребезжания является именно реечный механизм. Чтобы окончательно удостовериться в этом, остановитесь на парковке и выключите двигатель, после чего начинайте попеременно до упора крутить рулевое колесо в одну и в другую сторону. Раз, два, три. При этом еще нужно дыхание подключать, чтобы вы справились с этой ситуацией. Услышали режущий ухо звук? Значит, вы на верном пути. Но не спешите снимать рейку и менять ее на новую. Попробуйте подтянуть регулировочный винт, тем самым вы уменьшите люфт в зубчатом зацеплении механизма. Только здесь будьте особо осторожны и не перетяните его, иначе вы не сможете провернуть руль. Данную операцию необходимо делать в несколько заходов. Подтянули винт, покрутили руль. Получилось подобрать оптимальный вариант? Тогда вы еще можете какое-то время ездить без проблем. В противном же случае вам придется снимать реечный узел и разбирать его. А затем либо восстанавливать, либо же менять вышедшие из строя детали. Если на вашем автомобиле установлена механическая конструкция, то просто выкрутите крепление рулевых наконечников и затем выведите рейку из зацепления. А вот при демонтаже рулевого управления с гидроусилителем нужно сначала слить жидкость. После демонтажа визуально оцените уровень выработки вала, предварительно очистив его от коррозии. Если износ незначительный, то вал можно проточить и затем произвести ряд восстановительных работ. Например, обработать хромом и сделать финишную полировку изделия. Но так или иначе, с этими вопросами желательно обратиться к специалисту, а он уже даст рекомендации. Либо запчасть подлежит восстановлению, либо же ее требуется заменить. В
принципе, как заявляют разработчики, заводской, а не кустарный речный рулевой механизм может бесперебойно отходить 100 тысяч километров. А это в 2,5 раза больше экватора Земли. Но чтобы совершить такие кругосветки, вам следует придерживаться определенных правил. Во-первых, выбирая маршрут из точки А до точки Б, обратите внимание на состояние дорожного покрытия. Ведь именно преодолевая на скорости все эти ямы и ухабы, и лежачих полицейских, вы убиваете свою рейку. Пусть уж лучше дорога будет немного длиннее, но ровная, чем по короткому маршруту прыгать с кочки на кочку. Во-вторых, любителям агрессивной манеры вождения с резкими стартами, поворотами на скорости и различными экстренными торможениями хватит и 20 тысяч, чтобы разбить в хлам зубчатую передачу рулевого механизма. Ну и в-третьих, некоторые водители, паркуя машину, любят использовать бордюры. Правда, при этом они забывают, что, скорее всего, даже не знают, что фактически дают зуботычину своему железному другу. Ведь когда колеса получают удар о бордюрный камень, то, учитывая жесткость конструкции автомобиля, это усилие автоматически передается в рулевую рейку. На этом мы хотели бы закончить наш выпуск и попрощаться с вами, но прежде хотели бы предложить вам провести эксперимент. Попробуйте сами пробежаться по пересеченной местности, не обращая внимания, что у вас под ногами. Можем утверждать, что с большей долей вероятности, если вы не разобьете себе нос или колени, то пару раз точно споткнетесь, отбив себе пальцы ног. Поэтому не стоит на своем автомобиле лететь по какому-то бездорожью и пытаться повторить трюки из фильма «Форсаж» или «Перевозчик». И тогда ваш речный механизм прослужит вам долгие годы. А еще мы хотели бы поинтересоваться у наших зрителей, проводили ли вы ремонт рулевого устройства самостоятельно. Если да, то напишите в комментариях, с какими трудностями вы столкнулись. На этом наш выпуск подходит к концу. Обязательно подпишитесь на наш канал, поставьте лайк этому видео и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать наши новые ролики. С вами была команда Кардан Баланс, я ее ведущий Анатолий. До встречи в новых выпусках. Всем кардан!